Bye. Oh, wow. Останнього дзвоника. Дорогі мої учні, ми з вами е, цілий рік старанно на вчились. вчилися. І закінчується ваш перший навчальний рік. Ми закінчимо з вами перший клас. І я бажаю вам гарно відпочити, набратися сил і чекаю вас в другому класі. А зараз е, слово для привітання надається директору школи Гторі Валені Миколаївні. Ребята, вы знаете, для чего я у вас есть директор? Никто не знает. Я вам сейчас обстроюсь Для того, чтобы вы пришли ко мне в первый класс, я писала приказ. Теперь, когда вы проучились целый год, я контролировала, смотрела, правильно ли вам преподают предметы, правильно ли вы учитесь хорошо. В конце учебного года я должна написать приказ о том, чтобы вас перевести во второй класс. Ваше выступление меня полностью убедило. Я теперь с легкой душой напишу этот приказ. И сегодня я вас поздравляю с переходом во второй глаз. Я желаю вам, чтобы за лето вы окрепли, чтобы вы с новыми силами так спешили во второй класс чтобы никогда ваши родители не опаздывали вас привозить с утра пораньше. Самое главное, я хочу, чтобы над нами, и над нашей школой, и над нашей страной всегда было мирное небо. И чтобы у вас было только счастливое детство. И на окончании вашего первого класса я хочу вам вручить диплом. Итак, Первый диплом я вылучаю Калимулина Екатерине. Ну что этот диплом говорит о том, что вы успешно все закончили первый класс. Итак, Артамонова Екатерина. Большакова Анастасия.

Yeah